Всем привет! С вами Муза Рукоделия, и это мое новое видео из серии «Говорящий том». Сегодня будет вторая часть моего мастер-класса «Как сделать маленького говорящего тома». В прошлый раз мы с вами сделали куклу гибрида и покрасили ее в черный цвет. Ссылочку на первую часть ищите в описании. Вот наш малыш, краска полностью высохла, у нашего котика поворачивается головка и двигается хвостик. Временно я сниму хвостик, он у нас съемный на проволоке, и сейчас будем его оживлять. У нашего тома будет черно-белая шубка. Я беру белую акриловую краску, тоненькую кисточку и сейчас нарисую ему белую мордочку, грудку и лапки. Сначала рисую симметричный контур с двух сторон. Теперь его заполняю. Веду кисточку в одном направлении, имитируя шерстку. Шейка у нас также беленькая. К низу пузика закругляю. Сразу рисую белые лапки. Вот такие у нас получились белые перчаточки, и теперь также крашу ножки. Готовы и белые сапожки. Теперь я пройдусь еще вторым слоем, чтобы шубка у нас была густой. Так как это у нас шерстка, то края не должны быть такими явными. Я беру кисточку потоньше и делаю пушок. Я нарисовала пушок только с одной стороны. Посмотрите, теперь она смотрится более естественно по сравнению со второй. Теперь ее тоже нужно довести до ума. Мордочка теперь у нас полностью пушистенькая. То же самое я проделываю с лапками и пузиком. Вот такой получился общий результат. Теперь я сразу нарисую глазные яблоки белой краской. Вот что у меня получилось. Теперь котика нужно оставить в покое, чтобы краска полностью высохла. А мы с вами тем временем узнаем, какие же у нашего котика будут глазки. В прошлый раз я открыла голосование, мне также нужно выбрать, я поддержу зеленый цвет. Теперь я вижу результаты, большинство из вас проголосовало за зеленые глазки, их я и нарисую. Белая основа подсохла, теперь я беру два вида зеленой краски, светлая и темная, и сейчас буду рисовать радужку. Сначала светлой краской, а по краям темной. Пока высыхают глазки, нарисую носик и заполню серединку ушек. Серой краской рисую бровки. Черной краской рисую зрачки, они должны быть продолговатые. Белой краской ставлю блики. Белым акварельным карандашом и влажной кисточкой высветляю низ радужки. Серым карандашом обвожу носик. Рисую маленькие ноздри. Я хочу, чтобы мой том улыбался, поэтому рисую контур улыбки.
Соединяю носик и ротик. Оформляю улыбку до конца. На лапках рисую подушечки. И, соответственно, на ножках. Вот такие милые получились лапки. Теперь полностью всего котика нужно покрыть лаком. Я буду использовать вот такой матовый акриловый лак в распылителе. Наношу на расстоянии 40-50 сантиметров несколько слоев. Радужку покрываю прозрачным лаком. А сейчас наша постоянная рубрика «Знакомимся ближе», в которой мы будем узнавать больше друг о друге. В последнем видео про Розу Барбоскину мы с вами проводили поединок среди двух диснеевских фильмов «Золушка против Алисы в стране чудес». Лично я свой голос хочу отдать за Золушку. До сих пор помню, как мы с моей дочкой вдвоем пошли на этот фильм. Как раз было 8 марта, потом мы с ней пошли в кафе, покупали кучу подарков. До сих пор этот фильм вызывает во мне самые теплые эмоции. И теперь я вижу результаты. По мнению моих подписчиков, победила Алиса. Она набрала 74% ваших голосов. А сегодня мы с вами будем голосовать за самую красивую шубку говорящей Анжелы. Жмите на подсказочку в правом верхнем углу и выбирайте шубку, которая вам больше всех нравится, а в следующий раз мы узнаем, какая же из них победит. Обратно вставляю хвостик, и вот такой он клевый получился. Не знаю, насколько передает камера, но в жизни он очень классный, поверьте. Я надеюсь, что это видео вам понравилось, я очень старалась, надеюсь, что вы это оцените. Чтобы не пропустить продолжение, не забудьте подписаться на мой канал и нажать на колокольчик. А на сегодня пришло время прощаться. С вами была Муза Рукоделия. До новых встреч. Всем пока!